Развитие дошкольного образования. В Плиево строится детский сад на 220 малышей. Когда объект распахнет свои двери? В Карабулаке готовится к открытию новая воркаут-площадка. На местные уже облюбовали спортивный объект. Прекрасное владение искусством исполнения народного танца. Ансамбль Сунжа выступил на фестивале «Кавказ. Единая семья». На телеканале «Ингушетия. Новости 24». Здравствуйте. Кабмин изменил правила составления перечня важнейших лекарств. Ускоренный порядок включения препаратов от опасных заболеваний в перечень жизненно необходимых будет действовать при введении режима ЧС или появлении угрозы распространения опасных заболеваний. Такое постановление подписал премьер-министр Михаил Мишустин. В специальный перечень Минздрава включена и первая вакцина от коронавируса «Спутник Ви». Цены на медикаменты из этого списка регулируются государством. Кроме того, такие препараты выдаются бесплатно льготникам. Таким образом, чем быстрее лекарство появляется в перечне, тем доступнее оно для граждан, говорится в документе. Минздрав сможет сразу вносить лекарства на рассмотрение межведомственной комиссии без всех предварительных процедур. После внесения комиссия проводит внеочередное заседание и согласовывает с производителем цену на лекарства. Порядка 30 социально значимых объектов планируют открыть до конца текущего года в Ингушетии. Это школы, учреждения здравоохранения, спорткомплекс, а также 15 детских садов. Один из них возведен в Плиево. Строительство дошкольного учреждения на 220 малышей сейчас на стадии завершения. Когда он распахнет свои двери, расскажет наш корреспондент. Гул работающей техники, звуки от стука молотка и перфоратора здесь уже не слышны. Рабочие на стадии сдачи объекта трудились, не покладая рук, несмотря на эпид-ситуацию, чтобы в срок завершить весь фронт работ. Детский сад рассчитан на 220 мест. Все сделано качественно, красиво, старались на совесть. Оборудование, игрушка, игровые комнаты, все обставлено как нужно. Площадка же дикилоус бережет салон. В Плиево проживают около 16 тысяч человек, а в этом микрорайоне плотность населения выше. Соответственно, нехватка мест в дошкольных учреждениях ощущается остро. Подсчеты — это второй детсад в селении. Трехэтажное здание возведено за год. Здесь уже закончили с внутренней отделкой и благоустройством территории. Особое внимание застройщики уделили вопросу безопасности детей. Постарались избежать острых углов в помещениях. Предусмотрели и высокие перила на лестницах. Позаботились и о детях с ограниченными возможностями. Для них отдельные санузлы, подъемники и лифты. Дополнительно осенью еще добавим некоторые виды деревьев. А так бережет лоз 12 площадки, 12 теневой навеси, 12 отдельно еще игровой комплекс же. Удобно мотики бережет. Их бахч бережет. Их бахчан юрт бахчан жог парото икос. Их школы балхуд жуасек садики дол берж адаха школе дол берж адах давах шолево что удобно цанихе шихалара. Сад примет 12 групп по 20 малышей. Это по 4 ясельных, средних и дошкольных подгрупп. Такое разделение дает возможность воспитателям уделять обучению каждого ребенка как можно больше времени и внимания. Многие строители, будучи жителями Плиева, лично заинтересованы в безупречном качестве работ. Люди довольны, то, что мы строим тут этот садик. Многие приходят, смотрят, как мы построили площадки наши, беседки наши, все проверили. Ну так, приходят, можно, говорит, зайти, посмотрим, как это все вы делаете. Красиво, говорит, очень понравилось многим. Многие очень довольны, очень. Детский сад строят по федерально-целевой программе. Для комфортного пребывания детей здесь предусмотрели абсолютно все. Открытия ждут с нетерпением. Списки воспитанников уже составляются. Родители уже записывают своих детей в новый детский сад. Идрис Ижиев, Адам Гулоев, Ахмед Гандаров. Новости 24. Добраться до нового детского сада в Плиево тоже не составит труда. Дорогу, ведущую к дошкольному учреждению и новой школе, капитально ремонтируют. Рабочие прокладывают асфальт, благоустраивают тротуары. О сроках и качестве строительства сюжет Харуна Аздоева.
Подъездную дорогу к новой школе и детскому саду администрация Плиева восстанавливает собственными силами. На эти цели было выделено порядка 1,5 миллиона рублей. И вскоре на месте изношенного дорожного покрытия появится более 2500 квадратных метров асфальта. В администрации сельского поселения отметили, что ремонт этой дороги наладит транспортное сообщение в селе и решит проблему подвоза продуктов для учащихся данных учреждений. Все учтено, чтобы дети могли безопасно добраться до школы, а родители были спокойны за них. Для проведения капитального ремонта дороги с расширением проезжей части и обустройством тротуаров потребовало от заказчика немалых усилий. Учебным заведениям уже присвоены названия. Так новая школа будет носить имя ингушского драматурга и писателя Магомед Саида Плиева, а фасад детского сада приветствует детей веселым названием «Карусель». Реконструкция дороги, ведущей к новым образовательным учреждениям, сделает путь детей до места учебы комфортнее и без опасных участков. Да, Лендаль, положим асфальт, будет чисто, родителям будет легко детей привозить, будет чисто, красиво. Да. Сам садик красивый очень, построен по современным стандартам. Подрядчик постарался, конечно, очень хорошо построил, мы довольны. После сдачи детского сада, соответственно, должны быть и дороги, и коммуникации. Вот. Нам пришлось самим, конечно, нам это тяжело, конечно, у нас бюджет очень скудный. Вот, но подрядчик пошел нам навстречу, где-то в долг, где-то так, но вот мы своими силами ведем укладку асфальта. Строительство школы подходит к концу, а детский сад уже готов принять воспитанников. Финальным аккордом станет восстановление подъездных путей. Безопасность детей превыше всего единодушно решили в администрации и все жители селения. С этой целью разработали дорожную карту по асфальтированию 3 улиц, прилегающих к новым образовательным учреждениям. Помимо асфальта здесь обустроят тротуары, укрепят обочины и восстановят кюветы. Улица там 400 метров, 6 метров ширина дороги. Под асфальт готовим сейчас. Даляндали, хванденца. Асфальт был бог, балласт бы. Под основание готовит. Родители местных школьников как страшный сон вспоминают дорожные коллапсы и ждут окончания ремонтных работ. Дорогу в школу, как сейчас ее называют местные, проложат в ближайшие дни. Харун Аздоев, Хасмагомед Масигов, Новости 24. Вступили в силу новые правила дорожного движения. Так, правительство ужесточило меры наказания за отсутствие страховки на автомобиль. Если раньше, заплатив штраф, можно было как угодно долго ездить без полиса и вообще не приобретать его, то по новым правилам водители рискуют лишиться прав, если будут пойманы с отсутствием страхового полиса и оштрафованы 2 раза. Также с 15 августа абсолютно все водители обязаны иметь в автомобиле видеорегистратор. Такое решение принято с целью увеличить количество доказательств в случае возникновения ДТП или иной конфликтной ситуации. Пренебрежение этим правилом станет чревато штрафом. Его сумма варьируется от 2 до 5 тысяч рублей в зависимости от региона. А теперь статистика по коронавирусу. В стране за сутки выявлено менее 5000 случаев COVID-19. Общее число заболевших по официальным данным приближается к 923 тысячам человек. Выздоровело порядка 733 тысяч. В Ингушетии плюс 21 случай с коронавирусом за сутки. В списке заболевших 4025 человек. Выписаны из больниц порядка 3500. 23 пациента в тяжелом состоянии, 5 из них на ИВЛ. Альтернатива вредным привычкам и бесполезной трате времени. В Карабулаке ко дню города готовится к открытию новая воркаут-площадка на территории городского парка. С ее открытием жители могут заниматься любительским спортом. До запуска площадку успели облюбовать уличные гимнасты и наш корреспондент Зелимхан Калоев. Резкие повороты, выход принца, луна, солнышко, спортивные пируэты с незамысловатыми названиями выполняют местные ребята. Дауд Костоев здесь частый гость. Караулил строительство площадки еще с самого начала и сейчас доволен. Когда есть желание, но нет условий для занятия спортом, приходится сложно, говорит еще один спортсмен Ислам Боков. Платные абонементы в зал покупать теперь не нужно, а заниматься можно хоть до утра. Строительство воркаут-площадки в Карабулаке началось еще этой весной. Турники, брусья, все как и положено. Только вот резинового покрытия почему-то нет. Неудобно ехать. А так,
В администрации города отмечают, резиновое покрытие не предусмотрено по смете, да и сам спортивный объект еще не введен в эксплуатацию полностью. Для завершения осталось несколько штрихов. Как мы видим, монтаж тренажеров уличных уже завершен. В принципе, площадка готова. Осталось тут небольшой тротуар доделать и установка скамеечек и урн. Воркаут-площадка для жителей построена в рамках программы формирования комфортной городской среды. Официально она будет открыта 30 августа, в день образования города Карабулак. Зелимхан Калоев, Магомед Белакиев, Новости 24. Правительство упростило порядок получения грантов для представителей туристической отрасли. Субсидии выделяются в рамках госпрограммы «Экономическое развитие и инновационная экономика». Теперь индивидуальным предпринимателям и коммерческим организациям будет проще получить гранты на проекты по развитию внутреннего и въездного туризма. Они могут подать заявки на гранты, а также все необходимые документы в электронной форме. Это в том числе касается справок об уплате налогов и сборов, бизнес-планов проектов, информации о численности сотрудников и так далее. Кроме того, сократят сроки проведения конкурсного отбора. Их отдельно определит комиссия Ростуризма. Выплаты можно потратить на создание новых туристических маршрутов, покупку модульных гостиниц и оборудование для туристических информационных центров, разработку аудиогидов и онлайн-путеводителей, установку пандусов и подъемников для людей с инвалидностью. Сделано в Ингушетии. Под таким брендом на региональный и всероссийский рынок поступает продукция Карабулакского завода АТМ. С использованием современного оборудования над изготовлением отопительных радиаторов трудится порядка 100 специалистов. В прошлом году предприятие выпустило больше 2 миллионов секций. А как сказалось на производстве пандемия, узнала Хава Газикова. Очередная партия плавленного алюминия отправляется на станок. Через несколько секунд здесь получат уже готовые секции. Шум работающей техники на заводе по производству отопительных радиаторов не умолкает ни на минуту. Казбек Кадзоев в цехе первичной плавки трудится год. Он уже освоил все правила работы со станком. Следующим шагом секции отправляют в конвейер. На очереди цех механообработки, сборки и испытаний, где части будущих радиаторов как следует обрабатывают на нескольких станках. Здесь они шлифуются, делается резьба, а затем собираются в готовую продукцию. Мы производим специальные ванны, под давлением 2-2,5 бара. Соответственно, у нас есть разные виды радиаторов, и они по-разному проходят свои испытания. Чтобы поднять конкурентоспособность своей продукции, специалисты увеличили стенку коллектора до 1,8 мм. Кроме того, завод использует технологическое оборудование более высокого давления, что позволяет снизить при производстве брак до минимума. Последний штрих для практически готовой продукции – цех по покраске, далее сушка и упаковка. В прошлом году предприятие выпустило больше 2 миллионов секций. В 2020-м цифры значительно ниже. Пандемия экономически ударила по производству еще с февраля-марта, когда страны начали закрывать границы. Большинство заводов, которые поставляли сырье и комплектующие, не работали. Половину штата сотрудников пришлось отправить в отпуск. Из-за COVID-19 у нас произошла задержка в получении оборудования нового, в том числе и литейный комплекс, четвертого литейного комплекса. Значит, месяц назад только пришла плавильная печь, 3-тонная, вторая, которую мы ее уже установили только в этом месяце. Из-за COVID-19 итальянцы, которые должны были наладить и запустить, сдать нам линии, не смогли приехать. Сейчас на предприятии снова трудится весь персонал, около 100 человек. Специфика работы на заводе и так требует соблюдать меры безопасности. А в период карантина к этим правилам добавились социальная дистанция и средства защиты. Как итог, ни один из работников не заболел COVID-19. Соответственно, проверка температуры тела, обработка дезинфицирующими средствами. Обыкновенный простой процесс. Да. Немножечко, конечно, было дискомфортно, что маски надо было носить, перчатки. В принципе, нет, не создавалось никаких проблем. Завод обеспечивает своей продукцией не только республиканский, но и северокавказский рынок. Поставляют радиаторы и в некоторые страны СНГ. Хава Газикова, Асхаб Белакиев. Новости 24.
Ингушетия в списке регионов со здоровым образом жизни по итогам исследования за 2019 год. Эксперты при исследовании учитывали уровень питания, употребления алкоголя и табака среди жителей. Так, по данным Роспотребнадзора, о здоровье заботятся в регионах СКФО, Алтае и Чукотском автономном округе. Больше всего вредные привычки наносят вред жителям Свердловской, Ленинградской и Мурманской областей. В целом, по стране больше половины россиян не придерживаются здорового образа жизни и правильного питания. Ловкость и строгость джигитов, красота и грациозность горянок. Солисты ансамбля «Сунджа» демонстрируют высокие навыки в исполнении народного танца. Выступление хореографического ансамбля на 8-м межрегиональном фестивале народного творчества «Кавказ. Единая семья» не оставило равнодушным никого. Подопечные Умара Гулиева оправдали надежды наставника и всего региона. Слово Харуну Аздоеву. 8-й межрегиональный фестиваль «Кавказ. Единая семья» в связи с пандемией коронавируса проходил без зрителей, но это не помешало участникам продемонстрировать все свое мастерство. Наш ансамбль «Сунджа» представил хореографический номер «Мне снится Ингушетия», который вызвал бурю восторженных эмоций у всех присутствующих. В фестивале приняли участие коллективы народного творчества со всех регионов Северного Кавказа. В течение нескольких дней конкурсанты показывали хореографические номера на определенную тему. Например, один из них был посвящен 75-й годовщине победы в Великой Отечественной войне. Мастер ингушской сценической постановки танца Умар Гулиев со своим уже 5-м творческим коллективом в нескольких номерах оживили историю музыкой и актерским мастерством. Талант юных дарований из Ингушетии не оставил равнодушным ни одного зрителя. Могу сказать, им понравилась постановка «Хранитель башен», горский танец, потому что я там показывал, как дозорные передавали смену друг другу, когда они охраняли ингушские башни. Также понравилась постановка «Мне снится Ингушетия», но почему-то они ее все называли «Полет орла», так как там один солист со сцены выпрыгивал в виде орла и потом продолжал танцевать уже у зрителя прямо в лицо. Также очень понравилась «Царица Тамара». Пластика и грациозность девушек, четкость и сила юношей в очередной раз влюбили в свою культуру зрителей. Зажигательному номеру солиста ансамбля Сали Албакова рукоплескали громко. Национальным танцем увлекся давно. За 10 лет отточил свое мастерство, а виртуозное исполнение кавказских танцев сделало его ведущим солистом группы. Талант дополняет упорство и трудоспособность. Каждый шаг и каждое танцевальное движение ведут к вершине творчества и делу всей его жизни. Когда мне было 6 лет, я смотрел телевизор и увидел ансамбль «Сунджа» на «Минуту славы», и мне очень понравилось, и резко захотелось, чтобы тоже так же показать себя, чтобы тоже так же другие люди смотрели на меня так же, как и я, радовались. Есть уже другие увлечения, спорт, там, борьба. Ну, танцы мои уже, как бы сказать, чуть выше стоит у меня уже танцы. Шотландцев ассоциируют с волынкой и килтами, бразильцев с капуэро. Ну а кавказцев, разумеется, с лезгинкой. Этот самобытный народный танец отражает культуру этноса. Он крайне требователен к исполнителям и исполнительницам. Юная солистка ансамбля Танзила Цичоева за год практики хорошо поняла язык зажигательного танца и видит в нем социальный смысл. Лезгинка для ингуша – это особенность, выразить свои эмоции, познакомиться поближе с девушкой, узнать поближе в дальнейшем. Это первый знак знакомства с девушкой. Наш ансамбль популярен и далеко за пределами республики. Красочное выступление ингушского коллектива на дагестанской земле стало не просто демонстрацией одних из своих лучших хореографических номеров, но и своеобразной репетицией перед громким событием. Умар Гулиев намерен повторить успех 10-летней давности на шоу талантов и на этот раз не просто попасть в финал, а добиться признания жюри проекта. Хочу открыть секрет, даже мои танцоры об этом не знают. Веду переговоры с центральным телевидением, не скажу какое, чтобы принять участие на федеральном уровне. Вы знаете ансамбль «Сунджа», ну это уже прошло 10 лет, мы стали финалистами шоу «Минута славы». Чем больше молодежь будет принимать участие в таких миролюбивых мероприятиях, ну, это нужно нам, потому что это у нас наша республика. И я думаю, что мы чем больше и в спорте, и в культуре наши ребята будут выезжать и подниматься ингушский флаг, это хорошо.
Юные таланты оправдали доверие наставника на очень важном событии культурной жизни Северного Кавказа. Но впереди у них много работы, и глядя на то, с каким вдохновением ребята танцуют, нет сомнений в том, что они не раз подарят чувство радости своим поклонникам. Харон Аздоев, Магомед Белакиев, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на канале Ингушетия.